за Кешей, чтобы, ну, Кешеньку надо кормить, надо ухаживать. А, Ке... а Славик говорит, я научу попугайчика размовлять. Настя принесла Кешу домой, а Кеша сидит и говорит, Кеша дурачок, Кеша дурачок. И, да, и вот Настенька так, ну, она так прямо расстроилась, пошла до тата, до мамы, говорит, Папа, мама, чего тебе? Какие же такие плохие слова? Сві... вірував світ, що мене ти послав. Нехай цей рік стане роком єдності, і згоди, роком миру, дружби, нелицемірного братерства. Нову заповідь даю Я вам. Івана Любіть один одного, щоб ви все краще, щоб ви були чисті, безоганні, Христового Дня, сповнені плодами праведності, через Ісуса Христа. Очень... Кому а, ну, еще Когда ты впервые попал в нашу общину? И твое первое впечатление про все. Скажи. Ну, самый первый раз именно в эту общину. Ну, как бы годами ранее, по-моему. Вот. Ну, прекрасная, теплая видная, все, обстановка. Можно Семейная, можно сказать. Хорошо, Не, дальше. Ну, я правду говорю. Правду, конечно, правду. Спасибо за прием. Подожди. Очень приятно. Слава Богу.